Народ, привет! Сейчас снимаем газонокосилку штиль. Попробуем, заводиться она после консервации, или нет. Так, снимаем одним кадром. Чтобы не было потом пытаний. Вот косилочка сорок 248. Зараз попробуем завести этот самый карбюратор полностью сухой. Так.

Ну шо, пробный запуск. Так. Чуть-чуть подиміло, тому що я маса, коли консервація була, я маса туди залив, щоб першнева була змазана назимку. Все. Всім дякую за увагу, до побачення. Подивимось, що у нас тут фільтр після минулого сезону. О! Народ, не забывайте чистить фильтр. Так, сейчас мы под компрессором продуем. И будем...